Успеха достигнет тот, кто сам на себя работает. То есть должно быть самодержание личности. Сам себя держу, сам себя толкаю, двигаюсь, иду вперед. Вот Гоголь хороший пример. Все свои великие произведения он написал в пути, из Полтавы в Санкт-Петербург. Никто не придет и не сделает тебя сильным. Дорога начинается тогда, когда ты перестаешь ждать опоры и становишься ею сам.